так заводится через неделю простоя. Потому что у меня тут отмостка делалась. Машина была заперта в гараже целую неделю. Так. Руль заклинило. Так. Минуточку. Вот так. Вот, стоп, шестеренки послушайте. Вот они стукнули. Прям на секунду, наверное. Потому что масло слилось везде. Со всех магистралей за неделю. Такое иногда бывает, когда масло меняют. А так